Скрип зубов ночью – это не просто нервы. Это называется бруксизм. Суставы болят, эмаль стирается. И вот что будет с такими суставами через 10 лет. Стоматологи разводят руками. Это реакция нервной системы, она про страх. Страх – это чувство, которое нам помогает спланировать действия перед прыжком или атакой. Если дел так много, нервная система просто кричит: «Я не справляюсь, у меня не хватает сил». Нервная система сжимает мышцы, сжатая поясница, сжатые желваки, напряженная челюсть. Психологи работают с этим через мышление. Но мысль о том, что мир безопасен и нам ничего не угрожает, и мы со всем справимся, никак не меняет наши действия. Тело понимает только язык тела и ощущений. У Лены был бруксизм много лет. Она скрипела зубами, ночью просыпалась от боли в челюсти. В ходе занятий мы показали ее телу, что оно сильное, ловкое, выносливое. Ушла бесконечное напряжение в пояснице, в шее, в спине. Появилось больше энергии и сил. Стоматологи лет 25 сказали, что у меня повышенная стираемость, но потом уже челюсти у меня начали болеть. Просто в какой-то момент осознала, что это больше не так, зубы уже так плотно не сжаты ночью. Утром я просыпаюсь, челюсть не болит. Спасибо, Наташа. Со страхом делать ничего не нужно. Нужно работать с телом, нужно укрепить тело и через ощущения почувствовать себя более сильным, мощным, выносливым. Это и случилось с Леной. Улучшилось качество ее жизни, появилось больше энергии, уверенности в себе, улучшился сон и прошел бруксизм.